Друзья, всем привет! С вами Сергей. Сейчас будем размноживать и И как размножить полунисю. Будем и полунисю весами. Я покажу, как я размножу весами полунисю. Для начала нам нужна земля. Землю я вам покажу. Сейчас, сейчас я уже землю. Вот, у меня земля в тачку, Значит, беру, покупаю мешок земли универсальный. Беру ведро мешок универсальной земли, добавляю пи ведра песку и меньше половины ведра земли. Я все все перемешиваю. Земля да должна быть такая мягкая и мягкая и влажная когда она если продавить она трошка хлипается очень хорошая земля можно землю в но это будет можно и так но это вариант будет дороже если для тебя то можно магазин трошки песка добавить или чисто магазин а как люди для продаж занимаются продают, то краще мешать ее с важными составами земли. Теперь, теперь нам нужно теперь нам нужно такие проволочки. Эти привычки можно делать из алюминия тонкой, чтобы загнуть и сделать вот такие скобы. Я делал проволоки и станник проволок. Вот она она мягкая. Тоже такие скобы. Берем. Сейчас я вам близко. Берем рулеточку весы. Вот, мы вот, вот, показываем вам. еще выше. Вот готовы. Готовый вот. Удаляем все листочки по бокам. Вот. Да. И будем сейчас с вами садить. Так. Чтобы стаканы, если будете садить на бегу, или ваши будут стаканы падать, что делать, чтобы стаканы не падали? Подаются вот такие, такие палочки, вовру. Они деревянные. Значит, берем стаканчик и прямо так или в сбоку. Загнали. Все, ваш стаканчик стоит, он никуда же не пойдет и будет расти. Вот мы поставили. Теперь берем проволочку. Загинаем. Берем еще и садим. Продавливаем так. Пробарили трошки земли. Накидали. Все. Земли много тоже не треба. Наверх земли не треба. Вот. И земли тоже не треба, чтобы потом полувата и земля, вода не вытекала. Все. это один саженый посажен. Теперь берем, берем другой. Вот эти бусы, которые идут дальше, я их удаляю. Вот. достаточно здесь одной розеточкой. Вот так вот. Значит, у нас бугорчик. Поставить стакан плохо. Чтобы так. То берем вот такую штучку и проспиливаем. Вот, все. Берем разветочку, продавливаем и проспиливаем проволочкой. Все. Ножницы двояжные, посажены. И так дальше. Садись, садись, садись. Есть э, тоже, когда есть корни, и дальше следующий корм. Можно садить два. Я считаю, что вот этот первый, он самый сильный. И мощно, хорошо развивается. Каждый день, чтобы саженцы хорошо у нас разрастались в контейнерчику маленькую, нужно каждый день, чтобы земля была постоянно влажная каждый день вечерком поливаете или утром стаканчик вот. давайте с вами еще один посадим даже если нету корней здесь только-только появляется, это тоже хорошо они через несколько времени появляются. вставляем здесь стаканчик Делаем проволочку. Опа. Закрепили. Берем проволоку мягкую. Вот. вот. Так делаем скобы Продавливаем, засыпаем и скобами здесь продавливаем. Скоби даю, чтобы... Э, не поднялся наш уз сверху. Он дает зажимание зажимает в землю и он держит уз. Поэтому скоб держит уз и наш уз не поднимается наверх. Вот я вам сейчас покажу. Я уже неделю назад посадила уже несколько стаканчиков. И покажу вам, какой уже Такие корочки уже на сегодняшний день. Вот, видно, какой здесь сагнус. Видно, еще корни есть. Есть корни. Все. И еще раз, дней пять, сагнес будет готов. на сагнус поливать, чтобы он не пересохал. Если сагнус посохнет, он будет постепенно... Все хват, не рад, вянет. Так, друзья, мы продолжаем дальше садить. друзья, ну такое короткое видео. То есть, если понравилось, то лайкос поставьте, подпишитесь, чтобы как бы добить до тысячи подписчиков. друзья, вам всем мирное небо. Все будет Украина, конечно, сегодня даже великие горы по Украине. 40 ракет запустил я здесь касапы. Это просто, как сказать, это погони люди, которые на планете появились. Друзья, ну ладно, будем как-то жить дальше, крепиться. Вам всем Хорошее настроение. Всем пока.